красоты. Нет, нет, нет. Давайте посмотрим. Ну-ка попробуйте, господин Козлов, скажите город. Семеновице-Сленске. Совершенно верно, Семеновице-Сленский. Против вас играет студент Варфоломей Ванат. Город Семеновице-Сленский, Силезия, Польша. Вопрос снят самим телезрителем. Внимание на экран. Уважаемые знатоки, я сам из Силезии, но увлекаюсь изучением множества языков, в том числе и вашего. Мои знакомые или семья, зная об этом, довольно часто хотят, чтобы я им на них что-то сказал, чтобы показать звучание этих языков. Я, если честно, никогда не знаю, что именно. К счастью, недавно я нашел сочинение Михаила Можаева. Оно слишком длинное, чтобы читать его полностью, но, пожалуй, начало смогу. Безликая полночь плывет над долинами, неся за собою покой. Ушедшее станет когда-то былиною и сказкой нелепой такой. Мы знали, что это совсем не бессмысленно любимых любимыми звать. Себя называя великими числами, не можем о будущем знать. В течение минуты объясните, пожалуйста, почему именно эта поэма мне так сильно по душе. Когда его просят Вот объяснить... Себя называю великими числами. Что это означает? То есть мы себя называем миллионом, миллиардом. Тьмы. Он пытается объяснить... его просят привести разные слова, ребята. Вы На поняли? разных языках. Его просят говорить на разных языках. И ему понравилось это. Тут нет каких-то букв, может быть, сложных. «Р» нету. Нету R! Нету R нету. R нету. R нету. Ну, типа в русском какая-то... А для него это Может быть, сложная он не буква. договаривает. Он не знает. Еще какие буквы? Может быть, у них действительно... Ч есть. Для малых легко. Ну, R вообще нету. С нету, Какая самая по-моему. сложная русская буква? Там это есть. Там есть былина. И называю еще, да. Буква... И вот здесь нет, понимаешь, имеет букву. Ну, R точно, ну, R популярная буква, как бы, да, и при том она может называть затруднение, потому что в разных языках она по-разному звучит. Звучит, да. Скорее, а для поляков почему? Прошу. Михаил Мун попробует ответить. Прошу, Михаил Мун. Ну, спасибо, что вывели текст на экран, это помогло нам заметить, что в этом тексте нету ни одной буквы R. Наверное, у Варфоломея есть какие-то проблемы с произношением именно русского звучания буквы «Р». Поэтому ему приятно вот это стихотворение читать. И легко. А польского есть? Польского что? Буквы «Р». Слушайте, я не знаком с Варфоломеем. Может Зачем быть... вы такие частности все время говорите, которым можно цепляться? Подождите, вы спрашиваете, зачем почему Варфоломею Потому что понравился? именно вы отвечаете, потому что в русском языке, в русском звучании Нет. ему сложно произносить букву Нет, «Р». я ответил, потому что в этом тексте нету буквы «Р». Вот мой ответ. Так тогда не продолжайте, тогда остановитесь на этом. Вы же продолжите. А теперь, внимание, правильный ответ. То есть вы, Михаил, решили остановиться на версии Екатерины Мереминской, да? Вероятно, да. Угу. Действительно, Варфоломей, если вы не обратили внимания, не назвал язык русским. Внимание на экран. Дело в том, что у меня проблема с правильным произношением буквы «Р», из-за чего портится красота русского языка. А в стихотворении Можаева, к счастью, она не встречается ни разу. 2-0. 2-0 в пользу знатоков. Это ничего не значит, так и держать. Но вообще, господин Бредембихер, удивительно, как иностранцу удалось задать довольно длинный вопрос, ни разу не употребив букву «Р». Вы обратили внимание? Он говорил, ваш язык, а не русский. Сочинение, а не стихотворение. Нет. Изысканно получилось, на мой взгляд. Нет, вопрос замечательный. Если бы знатоки не ответили, я думаю, это был бы претендент на лучший вопрос. Но, видите, то у них есть Екатерина Мереминская. Вижу. Третий раунд. А я не...